Друзья, представляю вам такой прикольный секатор от Hanskellner с храповым механизмом. То есть благодаря этому механизму можно достаточно легко и хорошо кусать сучки диаметром не более 30 миллиметров. Давайте посмотрим. Нашел чуть потолще, где-то примерно 27-25 миллиметров. Вообще без проблем. То есть усилий таких нет. Только единственная сама конструкция, как бы непривычно сам храповый механизм, но в этом и преимущество. То есть можно без проблем кусать. Так что, не знаю, прикольно, надо попробовать их. Так-то они легенькие, вот эта вот ручка сама резиновая. Сами они как алюминиевые. Так что вот так вот.